Татьяна, по утру прогревший двор. Курсивы, кровли и забор. На деревья в зимнем серебре, сорока и сорок на дворе. И мягко устланные горы зимы блистательным ковром. Все ярко, все бело кругом. Зима, крестьянин торжествуя, на дровнях обновляет путь. Его лошадка снег почуя, летится рысью как-нибудь. Бразды пушистые взрывая, летит кибитку удавая. Ямщик сидит на облачке, в тулупе, в красном кушаке. Вот бегает воробый мальчик, за ласки ручку посадит. Себя в коня преобразит. Шалун уже морозит пальчик, ему и больно, и смешно. А мать грозит ему в окно. И вот уже трещат морозы. И серебрятся средь полей. Читатель ждет уж рифм мороза. Надо, возьми ее скорее. А при одни модного паркета блистает речка льдом одета.